Сегодня мы будем бороться с одной из проблем Логана. Это очень скрипучий пластик вот на рукоятках. Как коленкой упираясь с нее, похрустывает. Бороться будем просто. Ну, соответственно, снимем ее. Вот здесь снизу есть пазики для поддевания. Верхняя крышка отщелкивается. На двух саморезах держится. Ну, дальше я покажу все. И проклею такой вот шумкой. Для того, чтобы снять ручку, снизу отщелкиваем. Но я за кадром это отщелкну, потому что одной рукой это делать неудобно. И таким-то образом снимаем. Как говорят, вся проблема как раз таки вот в скрипах, в этих креплениях. Сейчас я обклею все вот эти вот крепления, вот эти шумоизоляции. Этот кусок шумки я купил за 30 рублей. Теперь буду все вот эти вот места обклеивать, даже снимать не буду. Все, заклеил, собрал. Молчит, не скрипит. Все, исправлено.